Обращаешься к названию песни «Светлый исток», и как будто чувства, сердце, сознание возносятся туда, к первоисточнику, к солнцу, к солнечным чувствам, те выси, в которых струится все самое светлое и прекрасное. Начинает звучать гитара, такие перебор, готовит сердце к разговору о главном. Звучит голос поэта, и понимаешь, что сердцу доносятся истины. И такой трепет в душе от того, что ты слышишь. От того, что ты слышишь, что источник мироздания существует, что счастье жить на солнечной земле — это единственная, может быть, цель. Научиться этому счастью, прикоснуться к этому счастью. Песня как такой источник, как вот прослушал ее, как будто вдохнул полной грудью света, чего-то светлого и прекрасного, получил вдохновение для счастья жить. И понимаешь, что не все, ну, не, может быть, не все истины сознание улавливает, еще может как-то относиться к ним, но вот, это, вот этот сердечный трепет от того, что ты встречаешь красоту, он, конечно, прекрасен. Большое спасибо за эту весну, за, я даже не за эту высоту, за прикосновение.